Я Наталья Шарыгина, и я занимаюсь психотерапией, онлайн-терапией, практику веду с 2008 года. Расскажи, как ты попала в профессию? Попала я в профессию в 20... 8 лет. Это было у меня связано с кризисом э, профессиональным, потому что ну, все то любопытство, которое у меня было в связи с бизнесом и телекоммуникациями, э, наверное, столкнулась с некоторым разочарованием. Я получала образование по экономической кибернетике, э, ну, первое. Вот. Я была очень коммуникабельна, мне была любопытна человеческая природа. И э, в профессии первой, когда я получала образование, там тоже были предметы, касающиеся психологии, педагогики. Вот мне прям настолько легко эти предметы давались, и мне было интересно, что вот прям какой-то инсайт словила и решила, что мне нужно идти на второе высшее образование для того, чтобы ну, это как-то поглубже изучить. Я начала искать какую-то сферу практической психологии, в которой можно бы получить экспериментальное образование. И после первого курса на втором высшем я обнаружила гештальтерапию как самую оптимальную и самую хорошо простроенную систему именно практической психотерапии. Если очень тезисно, то гештальтерапия для клиента – это возможность осознать какие-то свои, может быть, паттерны, какие-то заскорузлые, устоявшиеся ситуации, из которых человек не может выйти, как из порочного круга, и благодаря эксперименту попробовать что-то новое и как-то сделать что-то по-другому, и осознать, что обслуживает вот эта повторяющая ситуация – и как выход из этой ситуации ну, может помочь как-то творчески приспособиться, а не ходить по кругу, а найти какой-то ну, новый виток для того, чтобы ну, получать больше удовольствия от жизни. С какими темами ты хорошо работаешь? Я хорошо работаю с теми темами, с которыми я сама, в общем-то, сталкивалась как клиент и продолжаю сталкиваться. Мне всегда была любопытна тема эротики, сексуальности, э, секса в семье и секса в свободных отношениях. Я люблю работать с кризисами, потому что сама ну, неоднократно сталкивалась с кризисом и даже часто шутила, что я из кризиса прихожу в следующий кризис для того, чтобы ну, познать что-то новое. Поэтому, ну, могу поделиться какой-то легкостью в связи с тем, что каждый кризис имеет свой конец. Мне кажется, что тема одиночества для меня ну, такая достаточно глубокая и вообще ключевая в гештальтерапии, потому что, ну, сталкиваясь с собственным одиночеством, болью, я обретаю собственную зрелость, и мне кажется, клиент тоже, пройдя ну, достаточно такой непростой путь встречи с самим собой, тоже какие-то свои ноты зрелости начинают чувствовать и проживать. С темой ответственности очень часто тоже я сталкиваюсь, потому что, ну, мне кажется, вообще так сложно присваивать себе чувства, переживания, кажется, что кто-то другой виноват, стыдно признаваться в своей какой-то, может быть, несовершенности, в каких-то своих изъянах. Поэтому вот тема несовершенства, стыда, вины и присваивания себе какой-то ответственности и поиск ресурса, как можно получать удовольствие от жизни, ну вот такие основные, наверное, направления, с которыми мне интересно работать. Что для тебя психотерапия? Э, ну, психотерапия за последние 11 лет для меня стала э, таким прям стилем жизни. Для меня это какая-то очень творческая профессия, которая требует и больших энергетических затрат одновременно, но и дает возможность совершенно по-новому смотреть на жизнь. Искать, искать ресурсы в очень разных направлениях. Я как-то очень спокойна за свою старость в этом смысле, потому что ну, развитие безгранично, бесконечно. То есть приходит новый клиент и новая жизнь начинается и у него, и у психотерапевта. Новые задачи, новые какие-то, хотя, может быть, даже какие-то и старые задачи звучат, но у нового клиента все равно реализация будет очень своя, аутентичная. И в этом ну, в любопытстве можно жить в этой профессии. Под какой саундтрек я закончила бы фильм о себе? Это кокаин ВБ. Там э, в самой мелодии и в голосе много эротизма, удовольствия, э, и мне кажется, это передается прямо до уровня мурашек в теле. Me cuesta abrir los ojos y lo hago poco a poco, no sé a qué aún te encuentres cerca. Me guardo tu recuerdo como el mejor secreto de Dulce fue tenerte dentro. Hay un trozo de luz en esta oscuridad para prestarme calma. El tiempo todo